Туалетной бумажки я такой притаранил папе. Приветствую, братья и сестры. Вот вечер уже. Стою на остановке немного. Немножко опоздал, буквально 10 секунд. На трамвай. Намечается тут, короче, это. Внезапный и неожиданный гешефт. Забронировал тут мачтовую китаец на двое суток и должен был заехать сегодня. Я бы сегодня утром звонил, спросить, что, как. Он говорит, а я завтра приеду. Вот, я думаю, ну что квартира будет простаивать? Включил рекламу и... Кхм. Нашлись вот под вечер люди, трое человек, там матрас надувной, правда я его не проверял, сегодня белорусская это съехала, мне еще брат приезжал, вот, попросила для брата матрас он сложили был в мешке поэтому может быть они его прокололи в общем, короче, еду сейчас туда Вон там мой трамвайчик идет поэтому, если все будет хорошо возьму сегодня такого себе кошерного Мороженого Вот Ну все, сажусь на трамвайчик Там сейчас на Адмиральском проспекте Включу ну, шарашу Я уже По Адмиральскому проспекту Сегодня так я уже Уже, уже был В этой квартире Съезжала Бела... Белоруссия Съезжала Вот Второй раз уже иду Как бы не было ложного пробоя. Приду, а их нету. Короче, позвонила Света, говорит, звонит им, а они сбрасывают. Но у меня предчувствие было такое. Поэтому, блин, ну не знаю. Разворачиваться не буду. Дойду сейчас. Еще в квартиру загляну. Может быть, это не просто так. Знаете, бывает. Были. Она еще у них спрашивала, точно будете? Да, да, да. Через час это самое. В итоге все. Звонят, они сбрасывают. Непонятная ситуация. Что, вроде все нормально. туалетной бумажки я такой притаранил. Папер туалетный. Ту. Ту-ту-ту. Вроде все нормально. Через 15 минут будут. И я сейчас быстренько это самое. Накачаю матрас. По крайней мере проверю, а то вдруг они сейчас зайдут, все хорошо, все хорошо. Короче, вот тут сегодня я видел сетка москитная, на, мос... Москит... на сетке вот такой вот паук. Вот такой вот паук сегодня, ну капец. Надо ему надо им сказать, чтобы это самое, паука они не обижали. Вот. Постельное еще блин не высохло, полусырое еще блин, капец. Надо сейчас все это быстро слять, еще может память. Накачиваю матрас. Дай бог они его пробили, а. Вот это не дырка, нет? Вот матрас взяли. Как же задал бывает, чтобы качать. Или накачивается. Надо было сказать, чтобы они его оставили на душу. накачивается. Получается, завтра китаец на сутки заезжает, потом с 23 по второе там заезжают другие люди. С 3 числа, с 3 августа получается квартира без броней. Но меня беспокоит другая квартира. Говорова 10В. 10, 10 а живет Стюарт, англичанин, с русскоговорящей жилой. Вот, там с 25 без броней почему-то. Вот, надо будет включить. Наверное, сегодня какой 21-е. 22 -е. Наверное, числа с 23 включу на добав топ. Получается там простое объявление. Стандарт 8 гривен 30 копеек. Премиум 13 чем-то. И в топ добавить, я не знаю, надо, короче, посмотреть в саппорт написать, по-любому надо будет стоп, стоп поднимать. Блин, а шляга уже устала. Капец, блин, и конца и края нет. Вот, а по остальным квартирам, по трехкомнатным, там по одной квартире два дня, окошко с 20, по-моему, 5 или 26, по второй тоже 26, на трое суток окошко. Вот, и потом заезды, и август почти для всех квартирах открыты там по одной квартире Фонтанская 67 А вот что-то там по моему аж до 12 августа брони вот поэтому по остальным надо набирать брони сейчас что-то не звонит я тут короче матрасик уже почти накачал Короче, я думал, что они уже все отморозились, но где-то, где-то они что-то заблудились, сейчас вот, я спускаюсь, искать их иду, блин, и тут лифт отключили, на первом этаже объявление повешали, что с 21.00 до 6 утра будут отключать лифт, перегревается двигатель, может задымить, вот, потому что на улице жарко, как они сейчас на это отреагируют? Жесть. Ну вроде нормально, они на мотоцикле там или ну, я видел спрашивали, где поставить мотоцикл можно. Ага. А они что, с ребенком? Не знаю, их двое было, два парня и такой мотоцикл у них, ну спортивный, Ямаха что ли. Ага, да. Так, ну что, теперь, короче, это самое. Пойду я мороженое искать. Кошерное. Такой нашел универсамчик себе. Сейчас пойду. Пошукаю мороженое. Шо, короче, взял я мороженого. Вот такого одно, по-моему, с абрикосом, два с малиной. В общем, вышло на 84 гривны 40 копеек. Вот, вспомнил, что сегодня есть еще одно заселение. Там с Букерга забронировали. Вчера сегодня скинули аванс на экономку вот эту, среди Фонтанской 61. Приезжают что-то они после 11 вечера. Вот, вроде еще не звонили, надо будет ехать. Не ехать, а идти селить. Так что вот такое вот сегодня... Вот такой сегодня вечер получился. Вот, а эти байкеры вроде могут еще и раньше съехать. Раньше 12, там часов 10 в 11. Вот. Так что... сегодня все. Вот. До побачення.